Грузовичок Лёва. Лёва, уже утро, пора вставать. Доброе утро, малыш. Ты проснулся? Интересно, куда поехал Лёва? Смотри, у него в кузове шарики с буквами. Ай! Ой, буква П упала. Ха-ха. Экскаватор Мася нашел букву П. Он играет с ней, как с мячиком. А малыш Лёва на месте. Сегодня он будет собирать новое слово. Вот сколько у него шариков с буквами. Лёва, ты знаешь все эти буквы? Ага. Какое же слово ты будешь собирать? Пикап? Отлично! Это буква И. П. Пи. К. А. Ха-ха. Мася, помогай Лёве. Пи-ка. Пока все получается. Но вам не хватает буквы П. Правильно, Лёва, это буква П. Но эта же буква должна быть в конце слова. Угу. Мася, но теперь буквы П не хватает в начале слова. Вам нужен еще один шарик с буквой П. Давайте его найдем. П. Молодцы! Теперь все буквы на месте. Пикап. Приходите собирать новое слово. Грузовичок Лёва. Смотри, это едет грузовичок Лёва.
Это спортивная машина. А, малыш Лёва хочет собрать новую машинку. Вот сколько деталей. Лёва, ты решил собрать желтый кабриолет? Ага. Корпус машины. Места для пассажиров и водителя. Приборная панель. Руль. Двери. Одна. Вторая. Передний бампер. Задний бампер. Четыре колеса. Один. Два. Три. Четыре. Это фары? И фонари. Тебе нравится, Лёва? А чего машинке не хватает? Лёва, нашей машинке нужно ветровое стекло. Поищешь его? Угу. Где оно спрятано? Здесь нет. Нашел. Вот так. Смотри, теперь машинки могут ездить на перегонки. Отличный кабриолет получился. Грузовичок Лёва. Смотри, грузовичок Лёва едет по детской площадке. А это автобусная остановка. Интересно, что будет собирать Лёва сегодня? Лёва, выгружай детали.
Лёва, ты будешь собирать автобус? Ага. Какой красивый! Ставим кресло для пассажиров. Приборную панель. Руль. Колеса. Две двери. Фонари. Фары. Лёва, а чего не хватает? Конечно, крыши. Поищешь её? Ага. Под горкой нет. На качелях пусто. Крыша в песочнице. Лёва нашёл. Устанавливаем крышу на автобус. Готово! Молодец, Лёва! Автобус приехал на остановку. Ой, сегодня в нем поедут геометрические фигуры. Параллелепипед, цилиндр и конус. Двери закрываются. Счастливого пути, автобус! До новых встреч, Лёва!